После этого заклинания все Эквестрии станет лучше, и все будут благодарны мне! Сноуфол была готова прочесть заклинание и навсегда стереть этот день из истории. И тут она услышала голос из очага. Уверена, что хочешь пройти через это? Кто тут? Дух прошлого дня очага, вот кто! Нам с тобой надо поговорить! Какой дух? Вообще-то я не вызывала никаких духов. Что ты тут делаешь? А ты думала, что твое заклинание пройдет незамеченным для влиятельных сил? Ты привлекла наше внимание, Сноуфол Фрост, и мы недовольны твоим колдовством. Мы? Долго рассказывать. Сейчас тут только ты и я. Надо спешить. Нам надо многое увидеть, а времени на это почти нет. Ха-ха, я никуда не собираюсь. Мне надо колдовать. И мне не нужен урок истории о кануне Дня Очага. Мы отправимся в прошлое, чтобы изучать не праздник, а узнать побольше о тебе. Юности и жизнь — сложная штука, решения же нужно принимать. Растешь ты как росточек, мечтаешь о хорошем и многое спешишь узнать. И каждый выбор сложный на пути ведет тебя к тому, кем станешь ты. Отправимся в прошлое, к детским годам, узнаем, что они расскажут нам. Посмотри, какая ты милая. Похоже, ты не очень расстроена, что настал канун Дня Очага. Из прошлого след, он даст нам ответ. Смотри, какая ты была. Ростки, что растут, они не сорвут, они нам откроют глаза. Что ты такое делаешь, Сноуфол? Украшаю класс ко Дню Очага, профессор Флинхарт. Сноуфол, ты сказала, что хочешь стать сильным магом, разве нет? Хочу! А как можно стать сильным магом, Сноуфол? Работай, учись и используй навыки, чтобы улучшить Эквестрию. А почему ты решила изучать магию? Я хочу быть сильной, остановить ветродуев и спасти пони. Это все сказки для маленьких пони. Для изучения магии нужно время. Сама выбирай. Можешь потратить время и стать сильным магом. Или играть в игрушки и остаться никем. Ты удручена, небрежные слова. Ты стоишь, не зная, как же быть. Ты бессильна, переживаешь сильно и решаешь мнение изменить. И вот сама тогда не зная, стены построила ты на века и выросла такой вот пони, что лишает торжества. Это так наверняка. Ростки, что растут, они не соврут, обиды в нас могут жить. Вердикт наш готов, итог тот таков, ты праздник тот хочешь забыть.